ни слова лжи. Сегодня внутренне и внешне хорошо. Сегодня все пьяны и даже без вина. Сегодня Колька собирается в секс-шоп. Сегодня радость на лице у другана. Глядит на стрелки часовых, ну же, ну ж. Наводит стрелки на вельветовых штанах. И даже в этом гражданин, а также муж. И все такие же у Кольки в друганах. И мы идем, гуляем молча, не спеша. Напряжены, но виду мы не подаем. А птичкой в клетке где-то там стучит душа. А ну не сдюжим и державу подведем. А вот и шоп, точнее, трудно рассчитать. Заходим цепью, как в горах, когда буржит. Рука в кармане обхватила рукоять. Чё-чё, ну, в общем-то, что там лежит. А он стоит, примерно будет нам по грудь. Отполированный, ну что ты, как живой. И Колька шепчет, еле слышно, не забудь. А сам с лица сменился, парень сам не свой. Я гадом буду, не забуду, слышь, Колян. Мы подтянулись и вошли, как на парад. И Колька шел, как представитель всех смолян. А там заразы, хоть и лежа, а стоят. И вот такие, и такие еще. Вот длинноствольный, будто палку проглотил. А вот и лысый, ну не дать не взять Хрущев. А вот чернявый, будто кто его коптил. А вот жли устройство для желания извне. А вот и гайка, чтоб законтрить изнутри. И только слышен Колькин шепот: братцы, нет, ну так же в жизни не бывает, посмотри. Мы посмотрели, обалдели, вот те хрен. Стоим и думаем, что-то здесь не то. Сидит девчоночка с грудями до колен. Ну, правда, девка не живая, на фото. А рядом негра, будто девушка с веслом. Но там весло, а здесь как есть на трех ногах. А рядом тетку так, ребят, разнесло, что можно целый взвод упрятать в сапогах. Колян присел, видать, ногами ослабел. И вдруг кричит, и мы к нему ныряем вниз. А там написано: «Красотка, она бел». Но мы как глянули, вообще оторвались. Вот так вот смотришь, да, чувиха, все при ней. Шестой размер, помада кудри, алчный рот. А так вот глянул, ой, ребята, ей же ей. Крупнокалиберный немецкий пулемет. Колян кричит: «Ядрёна, ваш фотомонтаж! Ща дергану разок и будет за путем!» Тут продавцы на нас пошли на абордаж, а мы стоим спина к спине у мачты все втроем. Они не знали, что товарищ наш боксер. Они раскрылись, будто трюмы корабля. Он бил за родину, за братьев и сестер. Бил за березки и родные тополя. Бил от души, в которой сохнет маята. Бил за великую из всех великих стран. Он на ночь высосал бутылку без винта. Скрипел зубами и кричал: «Но пасаран!»